Проехать нельзя остаться. В Сыктывкаре закрыли автомобильные ледовые переправы на Трехозерку и в местечке Алешино. Однако некоторые водители все равно выезжают на лед. При этом их не останавливают ни запрещающие знаки, ни даже песчаные баррикады. О том, как с наступлением весны жители пригородных поселков добираются домой, узнал Павел Королев. Скопление машин – главный признак весны в Алешино. Жители поселка оставляют своих железных коней на этой стороне реки. Дальше только пешком. На переправе установили запрещающие знаки, а для особо непонятливых сделали еще и песчаный отвал. Правда, все это останавливает далеко не всех. Отчаянные смельчаки на машинах повыше и помощнее продолжают рисковать и все равно выезжают на лед. Те же, кому жизнь дороже, передвигаются пешком. Благо, недавно установили мостки, и дорога жизни пока продолжает свою работу. Хотя еще в конце марта резиновые сапоги были здесь самой популярной обувью. Тогда из-за резкого потепления тропинка на другой берег ушла под воду, и жители поселков шли домой чуть ли не по колено в воде. Ходили люди по колено, но маски положили, так что нормально сейчас. Да, всегда, каждый год так бывает всегда. Что тут, привыкли люди. Ну, был один период, сколько-то дней, когда было там прогибались, что ли, мостики, была вода. Негде было обходить. Учитывая, что плюсовая температура сохраняется, закрытие и пешеходной переправы – вопрос лишь времени. Но местных жителей на том берегу не оставят. С Большой землей их будет связывать дежурный катер «Кайман». Вроде как обещали то, что подушку пустят, а не знаю, пустят хорошо, не пустят, значит будем думать как-то что-то. Главное не засесть, не остаться. Воздушная подушка на самом деле будет тогда функционировать, когда будет чрезвычайная ситуация, да, когда мосточки будут практически неэффективны, вот тогда будет воздушная подушка. Что же касается нерадивых автомобилистов, то городская мэрия напоминает, весенний лед хрупкий и нестабильный, поэтому не стоит рисковать ни своим транспортом, ни тем более собой, а надзор за переправой только усилится. Силами МЧС будет организовано дежурство. Также будут сотрудники ГИБДД контролировать, чтобы не было въезда автомобилей. Хотя в целом переправу перекрыли с обеих сторон, поставили заградительные валы со шлагбаумами, также выставлены знаки. Весна все больше вступает в свои права, и жители заречных поселков готовятся к большой воде. Впрочем, у многих настроение вполне весеннее, и даже в отдаленности от большой земли они находят свои плюсы. Воздушная подушка, а потом опять же ведь волшебный Усть-Сысольск будет теплоход замечательный, который здесь у нас зовут майонезом. Почему? Потому что есть майонез Усть-Сысольский и теплоход Усть-Сысольск. Павел Королев, Алексей Паршуков, Олег Жуковский, телеканал Юрган.